які залишаються на повторний курс або беруть академію. От і вот наш герой після такої тривалої відпустки вирішив відкорити серце терапії. Отже, дивіться. Гридин сидів в ресторані і чекав терапію. <реклама> Истинный вечный студент, характер скверный, иногда наргический, с одногруппниками поддерживает хорошие отношения, так как видится с ними крайне редко. На сессии спортсмен, Гридин. тематика шоу «Здоровый образ жизни», так что ты спортсмен, имеет хорошие показатели, чемпион курса по неаттестации. Кредо жизни. Борода делает из мальчика мужа, а усы и у женщин есть. Ильченко, истинный студент медик, суеверен, верит, что куриный помет лечит язву желудка. Характер после второго курса неуравновешенный. На старом городе замечен не был, так как утверждает, я не айс, детей не переношу. А вот и Ильченко педиатрию решает. Наивный. Думает, что чистое белье и дедовский одеколон помогут ему добиться ее. Терапия. Наконец-то. Мы не видим целый семестр. В отпуске. В академии в отпуске. <решит> да. Зеркальный короб. Кристаллевый рейд. <решит> фуа Каков наглец, он еще и спрашивает. Будьте добры, принесите воды. Два стакана, ей и мне. И если есть сердечные капли, налейте в стакан. Не ей, мне. Ух, мне повезло. Да, Ильченко, пожелай мне удачи. подруги из Киева, ее студент ей шубу подарил. То мою коллегу из Киева подарунками можно подкупить, а я тяную знания. Мне же только за чего ты тебе нужен. Что ты хочешь? Мне кажется, тебе нужно один царь, который нужен. И какая непонятная женщина. Да, мы не знаю, что будем против. Ты, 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 ты. Я не не трескаешься. Никогда знаю, что еще Гриня не был так близок к провалу. ты Слёпка, открой. Не, а не, знаю, полочку, а не ли ты у меня в зачетке? И Женя, они долго, и счастливо. Тому просто підтримайте нас описками. Добрий день, папуля. Я скинув. Зараз ми з вами будемо знімати покази з кілограми. Зараз я вам маю таку коробочку, бери. Вот, і видихайте скільки можете. Поки я не скажу, що хватить. Давай. ¡orgullo, orgullo, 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 Чайний випадок таку справу будь-кому не досить розслідувати. Тому ми запросили найкращу детективну пару двадцятого століття. Зустрічайте Шерлокон і Доктор Пасок. А, Холмс, я тогда вас посправлю. Вы какие? Холмс, у нас труп? Да вы что, у нас труп! Холмс, как вы думаете, как не могли быть? По моему мнению, ее были тупым предметом. И этот предмет фоксом был биоэтиком. Фиоэтова, Фокс, а где логика? А логика ваца, а стуса. <служив> а как нас на там обучали, методы детокции, значит, что ваца? Если нет орудия убийства, значит, что ваца? Значит, убийства не было. А если убийства не было, то что ваца? То значит, она жива. Труп, вставайте! Yeah, <laughs>

ніколи не батькова, ані шлунки на без печі, він не було, і не знає, як вона внизу морди, і немає ходиш в сичі, а ми це вже вивчили добре, тому будуть нас лікарі, а ми це вже вивчили добре, тому будуть нас.